Всем добрый вечер, я вас всех приветствую. Сейчас мы сделаем такой расклад, что на пороге, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Сейчас мы посмотрим. Будем смотреть на один вариант. Вот, очень прошу, очень даже попрошу, да, ну, и люди нормальные, которые у меня на канале, будут знать, что вы пришли на общий поток, поэтому информацию, которую вы будете слышать здесь, да, она является общей. Принимайте, не принимайте на свой счет, ну, вы там уже сами поймете, где ваше, а где не ваше. Далее, есть люди, которые неадекваты, мне пишут лично, есть в комментариях, есть лично. Смотрите, те, кто мне писал в WhatsApp, написывал мне, вот, я вам не отвечаю. Подумайте, почему я вам не отвечаю. Ну, почитайте, кто я, мой канал просмотрите, погуглите, вот, с чего вы решили, что вы можете мне вообще писать просто так, да, отвлекая меня. Вот, если вы там ходите по всяким эфирам, лазаете, бегаете, как крыски. К одной ведьме побежали, ко второй. Вот, там где-то что-то урвали кусочек бесплатно, там, ну, у меня такого не происходит. Я уже 100 раз говорила, бесплатно это бесплатит, бесплату будет очень хорошую ну, брать. Если вы хотите работать, если вы хотите нормально, адекватно получать консультацию, получать ответы на давно интересующие вас вопросы, кто мало даст, да, на самом деле нормальных ответов. Куда вы не пойдете на канал, там везде все хорошо, там везде все прекрасно, вот. А настоящие правдивые предсказания вы слушать боитесь, потому что вы привыкли слушать ложь. Я не говорю, что все сейчас врут, да, а то будете переворачивать. Вот, вы просто заходите на страницы, вы слышите райские сказки, и вам очень прекрасно, очень хорошо, что вас обманывают, но дабы вас удержать, другие практики читают инструкцию, рассказывают, как вы нужны мужчине, как он хочет там с вами быть, как вы прекрасны, а он уже давно трахает другую, вы ему нахер просто не нужны. Вот, очень мало людей, пришедшие ко мне сюда, могут принимать правду. Вот. На самом деле, давайте так, что вы меня все называете чернушницей, я и есть чернушница, бесятина, да. Вот. И давайте принимать только правду. Если вы готовы, да, ну, принимайте. Итак, отвечу быстро на вопрос. Мне женщина писала: Марета, я зашла к другому автору на канал, и там написано, что вас ждет с моим мужчиной. Вот, подчеркиваю, с моим. Вот. И она говорит, что там все вообще не попал практик, она вообще не ведьма, она шарлатанка. Почему она шарлатанка? Это ты шарлатанка, это ты уже изначально поставила вопрос неправильно. Ты же зашла на расклад, что ждет с моим мужчиной, а смотрела на женатого. Он изначально не твой, ты не попала в этот поток. Смотрите название раскладов, смотрите внимательно прям. Если вы заходите и смотреть на женатого мужчину, да, и там написано расклад, что ждет вас с вашим мужчиной. Изначально вы пришли не на тот расклад. Вы пришли смотреть не на своего мужчину, вы пришли смотреть на женатого мужчину. Он, по сути, ну, ничей. Он и той рога ставит, и вам. Он вообще ничей. Он любит только себя, но вас он вообще не ставит ни во что в этой жизни. Вот. То же самое, как вот, допустим, другая тоже задавала вопрос. Мара, я зашла смотреть расклад там, что будет у меня на новой работе. Вот, уже на новой, когда человек приступил. А она 20 лет, блядь, работает на старой работе. Ну, понятно, что вы не входите в эти расклады. Смотрите про себя. То же самое есть про одиноких, да, людей. Вот расклад женщины выставляют. Для одиноких людей, да, там, для неодиноких, ну, как-то фильтровать надо, я думаю. Вы же взрослые люди, адекватные, да. Ладно, давайте будем начинать. Вот мой расклад для всех, но попадут не все. Давайте смотреть. Смотрите. Что стучит, что гремит, задайте себе вопрос, настройтесь и пойдемте. Смотрите, здесь какая-то ностальгия. Стучит, гремит, что будете перебирать как фотографии, будете как плакать или уже плачете.
Тут по ушедшим родственникам или же по родственникам, с которыми вы не общаетесь. Может, это даже самые родные. Знаете, здесь такое впечатление, что в ближайшее время вам будут сниться очень много снов, и вы знаете, вы даже не будете хотеть просыпаться, потому что вы будете там видеть всех, всех умерших, всех неумерших, как будто, знаете, вот вам настолько будет во сне хорошо, вы настолько во сне будете общаться, встречаться, там не будет лжи, там не будет обмана, там не будет зависти, там будет все прекрасно, и вы там захотите прям остаться. Вы очень захотите остаться, вы очень захотите быть там, вы очень захотите там как участвовать и даже не просыпаться, просто остаться во сне, просто быть там. Вот, и не захотите никуда уходить, вот, в ближайшее время. Может, у вас прям упадок сил, вы будете спать. И действительно будете спать после тяжелых рабочих смен. Может, вы женщина, и вы работаете на мужских работах, потому что вы нужны там, нужны вам эти работы, вы там зарабатываете деньги, да, грубо говоря. Больше вам там никто не помогает, и меня много смотрит тех людей, которых бросили, да, вот бросили в океан, и все. И, как я говорю, два варианта. Либо океан тебя потопит, либо тебе станет он домом. Вот. И тут такое впечатление, как будто женщина будет тоже очень много работать, и вы получите свою денежку. Вы получите свою денежку, вы будете очень много работать, и вы всегда работаете честно, но тут будут обсуждения. Будут обсуждения вас, ваших денег, будет обсуждение, знаете, как вот негатив на вас будет литься, очень такой серьезный, как негатив, знаете, будет обсуждение ваших денег, будет обсуждение реально прям на вас как идти, знаете, каким-то дождем, сплетня за сплетней, и будут обсуждать ваши деньги. Но тут вы будете и получать хорошие деньги. Если вы, допустим, ждете какую-то сумму, которая вам не приходит, вы ее получите. Если вам кто-то должен деньги, вы получите эти деньги обязательно. Но тут, как я и говорю, ставьте защиты, прорабатывайте тоже, потому что есть негатив, есть зависть. Такое впечатление, как будто родственники тоже перестали с вами общаться именно из-за денег, да, именно из-за финансов. Тут как вот какие-то недочеты. Я вижу человека, которому очень трудно, он перебирается с копеечки на копеечку, да, вот, но вас как бы обсуждают вот не как обычного человека, который зарабатывает среднюю зарплату, а как богатого миллионера, чуть ли не триальдера там, да, вас обсуждают. Поэтому вот тоже здесь как будто какие-то будут недочеты, скандалы из-за денег именно у вас идти. Тут не зря у нас кот рыжий спит возле девочки, да, здесь может быть то, что вы приобретаете питомца, а может быть вы сдаете питомца, вот вы вынуждены, вы переезжаете, и вы будете сдавать питомца. Но ждите еще то, что вас и поздравят. То есть, может быть, кому-то подарят животного. Может быть, вы в детстве хотели, чтобы там вам подарили, но вам не подарили, и сейчас вы хотите подарить ребенку. Вот. Возможно, уже выбрали, и в скором времени вы подарите. Вот, может, у вашего ребенка там завтра день рождения. Смотрю, что у ребенка там 05.05, вот у сына вашего день рождения. Может, вы подарите ему, да, это день рождения, на день рождения там кота. Ну, конечно, тут у нас и оборонительная позиция. Будете отстаивать свои, да, свои, свои границы, свое мнение, потому что идет информация, то, что на вас будут как-то нападать, не физически, но здесь у нас еще и магически. Вас будут, да, пытаться магически сломать. У нас люди завистливые сами по себе. Они будут вас пытаться как-то сломать, пытаться вас уничтожить, потому что здесь, ну, готовьтесь к тому, что на вас будут нападать. Будут нападать и будут это делать с 3 до 5 утра магическими воинами вы будете жить в ближайшее время. Тут ваши защиты подбили. Здесь есть зависть. Зависть, как я говорю, к деньгам. Поэтому здесь вот, да, готовьтесь к этому. Может, кто-то вас захочет подставить на работе. Вот у вас прям стучит, гремит на пороге то, что будут пытаться вас сломать. Вот обязательно
пытаться вас прогнуть, сделать так, что вот, знаете, вы будете жить либо по чужим правилам, либо вы, ну, уходите с, там, не знаю, с работы, с компании, вот. Такое впечатление, как будто вы всю жизнь боретесь, потому что вот вы постоянно в тревоге, в напряженной какой-то ситуации. У кого-то могут быть тревожные состояния, панические атаки могут быть. Вот, вы можете переживать это состояние. То есть здесь тоже на вас могут магией насылать это состояние, чтобы вы были вот просто, ну, никакая. Вот, еще будет такое вот впечатление, что вы попросите коллегу подменить вас по работе, вот, а он скажет, нет, я не хочу. Тут такое впечатление, как будто вы очень много посвящали себя людям, которым, по сути, на вас все равно. Вы отдавали энергию вот тем людям, да, ну, которые вообще вас ни во что не ставят. И вот эта вот ситуация, которая будет в ближайшее время, да, ну, она вас огорчит. Еще такое впечатление, что вы уже с каким-то человеком о чем-то договорились, но тут тоже идет как о работе. И вот в важный момент этот человек вас подставит. Тут, знаете, невыполнение договоренности с вами. Тут как будто, да, вот человек близкий вас подставит. Или же там, да, вы сказали там брату, сестре или там подруге, там Маша, Катя, Даша, там Нина, займи мне денег. И он уже сказал, что да, там на такое-то число, завтра, послезавтра я дам тебе 15-20 тысяч. И вот в ответственный момент он отходит. Или же у кого-то в ближайшее время сорвется сделка. Я еще смотрю, что да, какой-то коллега не хочет вас подменять. Да и вообще, в принципе, вы не хотите работать, вы уже устали морально, у вас вообще желания никакого нету сейчас что-либо делать. У кого-то может быть действительно прям на пороге, может быть депрессия хроническая, которая уже вошла в какую-то сильную стадию, да, вот. Ну, у нас тут что-то связано и с семьей. Сейчас я докину. Может, у вас депрессия из-за семьи, да? Может, действительно вот какая-то у вас недопонимание, что вам делать дальше. Я вообще вижу людей, которые собираются за столом, они что-то решают, что-то выясняют. Давайте посмотрим, что там у вас связано. Ну, как вот видите, закрыто. У вас закрыто общение с семьей. Так, а что будет? Или вы уже закрыли? Так, что-то решится с семьей. Что-то решится с семьей. Что-то у вас по семье умерло. Может, вы действительно кого-то потеряете. Может, да, скорее всего, в ближайшее время услышите какую-то весточку, новость, что кто-то где-то далеко-далеко, далеко умер. Это женщина. Вот, но не близкий человек. Ну, тут что-то, знаете, с семьей решится. Тут такое впечатление, как будто семья хочет вас подставить. Или же, знаете, подставить под свои рамки, под свои позиции, под свои вот какие-то критерии, чтобы вы делали так, как решили они, но не вы. И вы не согласны. То есть вы абсолютно не согласны. Далее, смотрите, я вижу такую ситуацию, что кто-то из вас захочет заниматься новым делом. Может, кто-то свечи из вас делает или захочет делать. Или же вы пошли в магазин, допустим, свечной продукции. Может, там в церковную лавку вы там пошли работать или заходите, да, часто. Вот. Тут такая еще может быть у нас информация, что да, вы там заходите куда-то, может, свечи вы решили делать, вот, и очень много там закупили, но это прогорит. Если вы хотите на свечах сделать миллионы, поверьте, вы не сделаете. Вот. Там смотря какие свечи, потому что многие девочки вот говорят, что на программных свечах мы там очень много денег сделаем, но это на самом деле не так. Что еще хочу сказать? Сейчас, минуточку. Да, такое впечатление, что вы будете обороняться, защищаться. Но у вас вообще в ближайшее время идет трансформация. Вы будете проходить много ситуаций. У вас сейчас такое состояние, как будто вы умерли. Вы вот плакать хотите, понимаете? Да. Вот как какая-то у вас будет еще и победа. Победа, возможно, будет победа. Сейчас я посмотрю именно в чем. Но вам постоянно приходится бороться, постоянно вы находитесь в каких-то негативных энергиях с кем-то. В чем будет победа?
Но надо отстаивать свою позицию. Вообще я вижу, что люди, они против вас сейчас идут. Там какие-то новости будете слышать, не совсем хорошие. Какой-то телефонный звонок раздастся, что-то услышите. Или просто нехороший телефонный разговор. Просто, знаете, у кого-то может бывший объявиться с целью того, чтобы с вас ресурсы стянуть, с вас что-то взять, забрать, а вам не дать. Вообще, в принципе, кто-то охотится за вашими деньгами. Знаете, как будто вот человек, то действительно какой-то заяц, который охотится, вот он объявился, от него будет звонок. Какой-то кармический человек, с которым вы будете разговаривать. Тут какая-то серьезный разговор, серьезная ситуация, тяжелая, и может даже с этим человеком вы будете судиться. Сейчас я еще докину. У кого-то это может быть бывший муж или просто бывший. Он может вам что-то предложить, этот человек, после которого вы действительно, после этого разговора вы уйдете в отшельники, и будете очень много думать. А вообще тут я еще вижу, что какой-то человек собирается к вам приехать. Вот, вообще какой-то человек, который когда-то вас бросил, который когда-то вас оставил. Может, это там отец, да, тот же самый, или просто там, может, другой человек. Может, у кого-то с мужем разница большая в возрасте, там около там 20 лет, грубо говоря, да. Тут очень много движения будет, очень много дорог. Ждите людей, будут к вам объявляться. Но я бы, конечно, еще, знаете, подстраховалась бы и сделала защиты, потому что я вижу магические нападения. Будут работать через рунических богов. Тут, кстати, вот Локи тоже присущ. Локи, да, тут как работают через скандинавских богов. А то это ребята очень серьезные, поверьте. Вот, если у ваших врагов есть контакт с ними, они очень жестко мстят. Вот. И тут как будто, да, вот очень интересно, я прям, мне показывают скандинавских богов. А тут будут нападения. Может, вы хотите изучить эту мифологию, там, да, как бы с рунами поработать. Но я бы не советовала прям сразу приступать и чертить какие-то ставы, брать ставы с интернета. Это очень опасно. Потому что бывает так, что практики выкладывают ставы на самоуничтожение, маскируя этот став под любовь, допустим, найти мужа или жену. А на самом деле этот став самоуничтожает. Может, у практика есть с кем-то договор, да, с каким-то богом, кого-то уничтожить. Но вы же не знаете, что это такое. Очень много разных скрытых позиций есть вообще в магии, да. Это все очень тяжело. Вот, может, практик напитается этой энергией, когда вы используете этот став. Вообще, в принципе, мне показывают очень много ошибок, сделанных вами. Это относится к тем, кто работает с рунами. Ладно, давайте дальше посмотрим. И тут еще я вижу мужчину, который едет к вам. Он что-то вам предлагает, потому что он не зря несет у нас этот кубок. Он что-то вам предлагает. Но не обязательно, что это любовь. Как у нас думают, что вот кубки это любовь. В этом кубке может быть и яд. Не обязательно там, да, напиток сладкий. Тут у нас что-то связано еще с магией. А что с магией? Воруют вашу молодость, воруют вашу красоту. Тут кому-то напустили прыщи, напустили жирную кожу. Здесь есть женщина, да, которая на вас магией. Все магия, магия. Вот знаете, вот она вас как-то вот пытается магичить на вас очень сильно. Пожалейте своих детей, прошу, вот прям очень прошу, потому что здесь ваш ребенок, ваш сын, дочка, вот еще дочка, смотрю, 2 дочки и сын, они заболели не просто так. Очень много тайн скрытые, они будут раскрываться. Через разговоры, через посиделки будут раскрываться тайны у вас в ближайшее время. Но эти тайны, они были скрыты давно. Такое впечатление еще, что вы будете с кем-то тайно общаться. Прям очень тайно. Сейчас посмотрим.
Может, кто-то из вас действительно собрался, знаете, как в дорогу. Вы собрались поехать в санаторий, может, где ручьи, водопады. Кто-то поехал. Или уже вы сейчас меня смотрите с санатория. Вы проявите силу или к вам проявят силу через скандал. Знаете, тут вот вы собираетесь куда-то на войну. Это не такая война, не подумайте. Это как вот словесная, или же соберетесь с кем-то показать силу. Или же кто-то с вами поедет. Сейчас я посмотрю, в чем скандал. Ну, тут как проявление агрессии может быть в вашу сторону. Ну да, да, тут как скандалы, недопонимания, ссоры, конфликты. Делайте диагностику, потому что здесь могут насылать на вас негативом эти ссоры, скандалы, чтобы семья рушилась, чтобы род не общался, разрушить полностью. А что за скандалы? Вот, да, я вижу, что да, да, как женщина, с женщиной, что ли. Как женщина, родственница, подруга, а может у кого-то поочередно, и с родственницей, и с подругой, и с начальницей. Ну, такое впечатление, что у вас кто-то из семьи болеет психически. Тут либо мать, либо тетя, либо, я не знаю, сестра ёбнулась в край, либо племянница. Ну, тут как вот, знаете, тут, скорее всего, да, так и есть. Потому что, знаете, я смотрю, что здесь идет впечатление, вот у меня складывается такое, что все-таки все, что произошло в вашей семье, это наведено. Ну, тут еще может быть, что вам ваша мать завидует, там бабушка даже может быть такое. Тут, знаете, люди из семьи, которые должны проявлять мудрость, они проявляют глупость. То есть люди у которых вы должны учиться, люди, которые должны защитить вас, люди, которые должны проявить мудрость, они проявляют глупость. Вот такое впечатление, что это да, это так. То есть как вот дебилы, дураки, знаете, как какие-то блаженные люди. Вот, давай я включу тебе. Как какие-то блаженные, вот знаете, блаженные люди. То есть как будто вы не получили мудрость от своих предков. Что-то такое здесь идет непонятное. Вот, а вы знаете, что еще можете услышать в ближайшее время? Я вижу, очень много будет у вас тайных разговоров, очень будет много у вас каких-то, знаете, вот действительно разговоры при луне, вот разговоры ночью, разговоры вечером, разговоры вот прям, может, знаете, вот темно, еще не наступило утро, не пришел рассвет, вы будете разговаривать, вот знаете, как будто будете узнавать какие-то тайны. Вы знаете, здесь, скорее всего, я вижу то, что вам будут что-то рассказывать за ваших родных, вам будут что-то рассказывать за людей, которые вам близки. Но тут такое впечатление о ихних глупых поступках. Я вижу, что действительно люди поступили очень к вам нехорошо. На самом деле не проявили мудрость. Вот знаете, здесь есть такие люди, это не только ваши родственники. Вот женщина 60 лет, допустим, да, мне пишет в комментариях, вроде бы годится мне в матери и не хочется грубить. Я не нагрубила ей. Вот. Видят все славянские боги, я не грубила. Вот. Пишет мне что-то там про интим, про секс пишет. Ну, нормальная женщина будет такое писать. И рассказывает здесь, ага, что вы такое говорите, у меня мужа нет, у меня любовники. То есть я прыгаю с че на че. Понимаете, да, о чем она говорит? Ну, разве будет мудрая женщина? Вот, ну, а старость пришла, мудрость не пришла. Потом удивляются, почему женщины там в 30 лет мудрее женщин в 60. И я сейчас не оскорбила никого, я сказала про один вариант. Я говорю, что есть такие, да, люди, вот, ну, их очень, вот, ну, и осталось ей прыгать с че на че, да, вот. Вот. Это очень хорошо, прыгайте на здоровье, Светлана, это прекрасно. Прыгайте, если здоровье позволяет, прыгайте. Вот, просто я говорю, что мудрость, она, вот знаете, тут такое впечатление, как будто вас еще лишили детства. Тут еще вот что может значить. Ну тут смотрите, тут скандалы, недопонимания.
на пороге. Да, очень много вы будете бороться за свое. Очень много борьбы, отстаивания своих позиций. У кого-то смотрите, если у вас магическая война, ваши защиты не работают. Я прямо скажу, что не работают. Я смотрю, что человек, который уходит, скорее всего, будете уходить. Может, кто-то уходит с работы, может, кто-то уезжает, бросает свою родную землю, родной дом, город и уходит. Что-то вы собираете, что-то вы коллекционируете, я вижу, что-то вы складываете. Может, вы такой человек, для которого дорого все, но вы сможете купить то, что вы хотели купить, то, что не получалось. Я смотрю, что кто-то хотел открыть магазин, что кто-то хотел открыть, возможно, маленькую свою, как это, швейная, не фабрика, нет, как это, в общем, организовать что-то, да, по шитью. Может, кто-то шьет из вас действительно, кто-то хорошо там закатывает, что-то вот свое. Ну, такое впечатление еще, что вы вот знаете, в детстве не получили игрушек, вам не покупали игрушки, вам не покупали, возможно, даже и шоколадки не покупали вам, и вы сейчас это все себе заполняете. Может быть, если к вам прийти домой, у вас там на полках очень много игрушек, у вас очень много сувениров, ну вот, да, психологическая такая травма, вам никто ничего не покупал, и сейчас вы это все восполняете, допустим, своим детям. Если у вас детей нету, то себе, да. Я еще хочу сказать, что у вас есть порча на бесплодие через кладбище, вам через мертвецов сделали. Вы не родите, пока вы не снимете эту порчу. Но у нас на пороге какой-то ценный еще ценные покупки. Во что-то вы будете вкладываться. Может, вы сидите и думаете, куда мне деньги потратить, что мне сделать, куда мне действительно потратить деньги, я не знаю. Вот, может, вот так вот. Я вижу людей, которые собрались и что-то выясняют. То есть люди, в основном женщины. Так, зачем вы там собрались? Да, какой-то праздник. Может, вас пригласили куда-то. Я скажу так, что праздник — это понятие разное. У кого-то ребенок соревнования выиграл, у кого-то, я не знаю, там просто день рождения, у кого-то у детей выпускной, неважно. Вот вы соберетесь, да, вы будете женским коллективом, а тут каким-то обманным путем женщины или люди, сидящие там, захотят с вас выпытать какую-то информацию. То есть будьте бдительны. Что-то хотят с вами прояснить и выпытать информацию каким-то хитрым способом. Может, какой-то человек хочет оказаться с вами в окружении, чтобы выпытать с вас информацию. Я смотрю, что здесь еще есть очень много крадников. Вот. Крадников очень много сделано на вас, на ваше счастье. Счастье, забрали личную жизнь. Крадников очень много. У кого-то могла колдовать прям мать. Вот вам еще говорят, что вот сохраните свою индивидуальность. Вот вы знаете, здесь очень много вот таких вот баб в ботексах ходят. Тут, возможно, вы захотите, если вы, допустим, накачанная, а может, вы захотите вернуть все свое. Я говорю, что это бывает ближе к старости. Но вот мне 30 лет, через 2 года я ничего себе не колола, вкалывать не буду. Я принимаю свое старение, я хочу постареть в естественном процессе, потому что я себя люблю. Вот. Ну, я вот такой создалась в чреве матери в утробе, я такой родилась. Вот. И вы знаете, здесь такое впечатление, как будто вам скажут про вашу индивидуальность. То есть тут у кого-то будет встреча, у кого-то, во-первых, будет свидание. Но надо сохранить свою индивидуальность. Может, вы уже с кем-то познакомились. И если вы не сохраните свою индивидуальность, мужчина просто уйдет. Знаете, есть вот это в Инстаграме, да и в Ютубе тут вот эта вот башкирская группа, Башкортостан, вот эта баба, да, вот с 2 мужиками амбалами, там нацепила свою тубетейку или как там, и вот это вот
поет башкирскую песню, да, вот индивидуальности нету. Все бабы пошли туда, начали это петь. Вообще какой-то хит, я не знаю, сезон какой-то. А чё, я не могу понять. Индивидуальности вообще никакой нету. То есть все готовы, знаете, вот это настолько бабы, вот все. И вот я на них смотрю, как на пустышек. Мне иногда вот присылают свои лица, да, вот фотографии, да, вот. Но это не мои клиенты, это люди, которым я отказываю, и не из-за ботекса, нет, это другие причины. Вот, вот я и даже их не узнаю, мне вообще я их даже не узнаю. Мне потом пишут: Мара, здравствуйте, я вам писала, вы не ответили или отказали. Я даже не узнаю их, просто они настолько все сделанные, что я иногда думала, что я сошла с ума, мне надо провериться. Но потом посмотрела, сравнила, что это пиздец. Ну так вот, вот эта башкирская группа, да, где баба там стоит в этой и харай-харай поет, и все туда пошли, все пошли туда, вот, и у меня знакомые татарки, башкирки мне говорят: Марета, а что ты там не оденешь там, а зачем? Я вам отвечаю прямо, что моя мать славянка, у меня есть свой славянский род, которого я чту его, люблю всех славянских богов, вот, и у меня есть свой кокошник, мои клиенты знают. И ваш убор одевать на голову ради хайпа я не буду. Мне хайп не интим, мне не нужен. И я не националистка, сейчас просто очень много женщин с Башкирии, из Татарстана набегут, я знаю. Вы меня знаете, я не националистка, мой папа с Востока, я по отцу не русская. Но я воспитывалась в славянской семье, у меня есть свой кокошник, и одевать его харай-хара я не буду. Вот, слава роду, моим богам, я, ну, как бы, чту свой род, я чту традиции, и, ну, как бы, мне это не надо. Просто многие задавали мне вопросы, я решила ответить вам здесь лично, взять ответ свой, да, вот, свою позицию, свой ответ, и ответить вам вот, что ты хочешь. Вот, и ответить вам здесь в Ютубе, что мне это не интересно, я не гонюсь за треками, я не гонюсь за вот этими всякими там, я не знаю, тюбетейками на голове, несмотря на то, что я уважаю там все народы, я сама метиска, но я останусь при своих традициях, останусь при своей естественности, вот, поэтому бабы, которые косметологички там с уколами там, с липовыми там купленными дипломами в Подмосковье, не пишите мне. Я не колола себе ничего, я не хочу себе колоть. Предложите это другим людям, а лучше накалите себе мозги. Вот. Потому что, как бы, ну, нормальный человек, у которого есть что-то свое, и он сохранил свою индивидуальность, не будет бежать за стадом. Вот. Это вот я хотела сказать здесь. Давайте дальше. Я думаю, что вы поняли, что я говорю. Мы, кстати, все чернокнижники говорим быстро. Ну, не все, конечно, но вот у меня такая тактика. Я вижу, что вы куда-то будете уезжать, что вы куда-то будете, вот просто, знаете, уходите. Уходите, может, даже 6-7 числа у вас запланирована поездка, но вы об этом никому не сказали. С мужчиной. Может быть, мужчина предложит вам женатый. У вас есть мужчина женатый, которому вы нравитесь, но этот мужчина очень любит внимание. У него очень много женского внимания. Этот человек занимает какой-то пост. Почему говорю какой-то? Потому что высокий пост может быть в разных сферах. Вот. Возьми. Вот, может так. Подожди, я сама налью. Потому что, может быть... Но он женатый, вот, он женатый. То есть, скорее всего, вы будете уезжать, но так, чтобы... Может, у вас там женатым встречи, да, тайные, так, чтобы жена не узнала. Но, опять же, я не осуждаю, я просто говорю, здесь, скорее всего, у кого-то любовные отношения, вот, и вы... Да, вы скрываетесь. Возможно, вы скрываетесь. Да, прямо я скажу, что вы любовница. Вы любовница, но никогда не жена. По сути, по факту я говорю. Вот, потому что у этого мужчины уже есть жена, и он ничего не хочет терять. То есть вы ему нужны, да, ему с вами хорошо, он вспоминает детство, вот, но жену он свою не бросит, потому что она дала ему все, у них семейный бизнес, и
она ему дала, да, этот кров, этот дом, эту воду, этот хлеб, и он никуда не уйдет. Приворот, конечно, может все решить, но это индивидуально. Еще такое вот впечатление, что вы будете ехать по какой-то дороге, где вы ездили с бабушкой или гуляли, ходили, и вам прям вот как сердце защемит, как какая-то тоска. Может, у кого-то бабушка уже старенькая, да, там сердечко шалит, или вот все, ей уже пора в мир Нави уходить, да, и вы хотите ее, допустим, куда-то отвезти. Ну, тут какие-то еще любовные треугольники, вы прям будете разбираться. Давайте посмотрим еще завершающее, закончим. Тут вот у нас еще мужчина идет с каким-то предложением к вам по работе. Мужчина с предложением по работе. Но это предложение может разбить вам сердце. То есть мужчина идет с предложением по работе, но вы будете выбирать либо работа, либо любовные отношения, потому что эта работа может повлиять на ваше личное. Или же, допустим, мужчине вашему, если вы в браке, предложат командировку, тут либо вам предлагает мужчина, либо вашему мужчине. И если там мужчина ваш соглашается, вы теряете этого мужчину, потому что вы скажете, если командировка, милый, ну, уёбый, ты мне не нужен. Ну, правильно, я тоже так сделала. Вот, что-то будете держать в своих руках, будете пытаться сохранить все в своих руках. Ну, тут мечту свою будете сохранять в руках, пытаться сохранить. Встретитесь вы с кем-то. Тоже как с человеком, с которым вы давно не виделись, а вы встретитесь. И что-то поменяется после этой встречи. Ну, тут либо друг, либо ну, друг, скорее всего, друг. Или мужчина, который вам нравился, вы с ним встретитесь, и он скажет: ой, ты так поменялась, я бы не сказала. Да, вы что-то получите от друга из прошлого, как встреча. Может, даже вы встретитесь на побережье, да? Тут еще как в дорогу соберетесь. Но поехать не сможете, то есть планы будут нарушены вот этой же встречей, скорее всего. Да, так и будет. Все, я всем желаю добра, всем желаю всего хорошего. Главное здоровье, не болейте. Кому нужна моя личная помощь, обращайтесь ко мне на WhatsApp. Всем всех благ, всего хорошего, всем добра.